안녕하십니까? Здравствуйте. 예, 지난번 이어서 우리는 마태복음 제 25장입니다. Сегодня мы начнем рассматривать 25 главу Евангелия от Матфея. 우리가 마태복음을 시작한 지 며칠 안 된 것 같은데 이제 25장에 왔습니다. Мне кажется, только недавно мы начали рассматривать Евангелие от Матфея, и мы уже рассматриваем 25 главу. 마태복음 지금 28장이 있으면 이제 25장 하면 앞으로 4장이 남았다는 얘기죠. Да, если будем рассматривать 25 главу, значит совсем 4 главы только осталось до конца. 정말 마태복음처럼 아름다운 이 책이 어떻게 우리 마음에서 마무리되어지고 И мне очень интересно, как такая удивительная книга закончится в нашей душе. 마태복음이 우리 마음에 들어와서 우리의 영혼에 어떤 삶을 일으키는지 상당히 궁금합니다. Мне интересно, какую же душу и какую же жизнь дарует нам Евангелие от Матфея, когда мы закончим эту книгу 그러나 이제 рассматривать. 여러분들 이 말씀을 들은 여러분 마음 안에는 하나님 크게 일하셨을 줄 믿고 Да, я верю, что пока вы слушали мою лекцию, в вашей душе Бог много действовал. 마태복음 약속된 모든 일이 이런 삶 속에 일어나게 되기를 바라겠습니다. И то, что говорил нам Евангелие от Матфея, я желаю, что в вашей жизни также явилось. 마태복음 25장은 몇 가지 비유 이야기로 나오는데요. 25 глава Евангелия от Матфея состоит из нескольких притчей. 첫 번째 열천에 관한 이야기고 Первая притча о 10 девах, 두 번째 달란트, вторая притча о талантах, 세 번째 염소와 양에 대한 이야기로 마태복음 25장이 마무리가 됩니다. а последняя это притча о козлов и овец. 그런데 여기 제일 처음에 열처녀에 비유해서 성경은 우리에게 뭐라고 말하냐면은 И из притчи о 10 девах, о чем же нам говорит Библия? 그때의 천국은 마치 등을 들고 신랑을 맞아 나간 열처녀와 같다 하리니 Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. 그 중에 다섯은 미련하고 다섯은 슬기 있는지라 Из них 5 было мудрых и 5 неразумных. 미련한 자들은 등을 가지되 기름을 가지지 아니하고 슬기 있는 자들은 그릇에 기름을 담아 등과 함께 가졌더니 Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собой масло. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. 자, 여기서 이야기하는 미련한 자들은 등을 가졌지만 기름을 가지지 않았다고 말하고 있습니다. Смотрите, здесь написано, что неразумные взяли светильники, но не взяли масло с собой. 사람을 가장 미련하게 하는 몇몇 가지 원인이 있습니다. Есть некоторые причины, по которым делают людей неразумными. 무엇이 사람을 미련하게 하느냐? Что делает людей неразумными? 혹시 여러분들도 학교 다니면서 다른 학생보다 내가 시험을 잘 봤을 때가 있죠. Я думаю, у вас тоже бывало такое, что когда вы сдавали экзамены в школе, вы сдавали лучше, чем другие. 그 다른 사람에 비해서 여러분 얼굴이 아름답다고 느껴질 때가 있습니까? Или, может, порой вы чувствуете, что вы красивее, чем кто-то другой. 또 여러분들이 다른 사람들이 뭘 잘했다고 생각할 때가 있습니까? Или, может, вы думаете, что вы что-то сделали лучше, чем другой. 여러분 아주 단순한 이야기 같지만 Казалось бы, это очень простая история. 여러분 그런 이야기들이 그런 생각들이 내 마음속에 떠오르면 내가 미련해지기 시작합니다. Но когда такие мысли начинают появляться у меня, мы становимся неразумными. 그래서 여러분은 하나님 앞에 일하는 사람도 어느 날 내가 좀 설교를 잘해. Именно поэтому те, которые служат Богу, они однажды думают: о, я хорошо передаю слово. 내가 전도에 많은 사람이 변화를 받았고 감동을 받았어. Или когда я передавал слово, многие люди изменились, получили 그래서 내가 впечатление. 뭘 좀 잘한다고 느껴져 그런 것이 내 마음에 서면 사람들은 조금씩 교만해지기 시작합니다. Когда в нашей душе появляется то, что мы что-то делали хорошо, человек становится 근데 высокомерным. 교만해진 사람 그냥 교만으로 끝나는 게 아니고 교만해지면 반드시 태만이 따라오고요. Но если человек становится гордым, не только гордость следует, но за этим следует то, 그런 что ты 사람 несерьезный. 신실하게 성경을 읽거나 신실하게 신앙을 하죠. 대충 하는 습관으로 젖어들기 시작합니다. Это такой человек, он будет постепенно, как попало, свободно читать Библию. 이제 그렇게 되면 사람들이 이제 미련한 사람이 되어버립니다. Тогда человек становится неразумным. 여러분 우리가 예수님을 믿는 믿음을 가지면 Если у нас будет вера в Иисуса Христа, 성경은 하나님 믿는 믿음이 우리 마음을 지혜롭게 하고 겸손하게 하고 우리 사랑스럽게 우리를 만든다고 말합니다. Библия нам говорит, что мудрость Иисуса Христа делает нас мудрыми, делает нашу душу скромными, и чтобы у нас была любовь. 그리고 눈을 밝게 한다고 성경은 이야기하고 있습니다. И Библия говорит, что она открывает наши глаза. 이제 그런데 이 미련한 여자들은 뭔가 자기가 딴 사람들 얼굴이 예쁘다거나 자기 등이 예쁘다거나
등에 램프 그 유리를 잘 닦았다거나 아니면 자기는 뭐 머리가 좋아 이런 걸로 마음이 교만해졌습니다. Да, эти неразумные девы, я не знаю по какой причине, может они были красивее, может их светильники были красивее или чище, но из-за этого они стали неразумными. 그래서 그런 마음을 가지고 뭐든 성실하지 않기 때문에 대충 생각한다는 거예요. Когда у них появляется вера в себя, они несерьезно относятся ко всем вещам, поэтому в некоторых вещах они упускают некоторые 그래 이 моменты. 사람들은 섬세하게 정확하게 생각하거나 사고할 만한 능력이 없으니까. И поскольку они не могут внимательно, подробно подумать о каких-то 아, вещах, 등에 불을 켜면 아 불이 잘 들어오네. включили светильник, о, хорошо горит. 그 불이 잘 도는 건 맞아. 등 안에 기름이 있는지 없는지 그거는 몰랐다는 거예요. Да, они видели, что есть свет, но они не знали, есть там масло или нет масла. 근데 슬기로운 다섯 처녀 어땠냐면은 Но как мудрые 5 девы поступили? 등을 가지고 불을 켜볼 때 등에다 기름을 잔뜩 부어놓고 Да, они наполнили светильник маслом, 또 이제 기름을 준비해 가지고 있었다는 но 거죠. также взяли отдельно в сосудах своих 그러면서 масла. 이제 신랑을 기다리는 것이죠. Таким образом, они ждали жениха. 근데 미련한 처녀들은 어떻게 했습니까? Но как поступили неразумные девы? 등에 기름이 더 있는지 없는지 모르고 모자란 걸 전혀 모른다는 거죠. Они не знали, есть светильник масла или нет, и не знают, что может не хватить масла. 그 미련한 게 딴 게 미련한 게 아닙니다. Неразумность заключается не в чем-то особенном. 내가 잘한다고 생각했을 때, Просто когда я думаю, что я делаю хорошо, 내가 똑똑하다고 생각했을 когда 때, я думаю, что я умный, 내가 정말 뛰어난다고 생각했을 때, когда я думаю, что я особенный какой-то. 그런 것들이 나를 정말 교만하게 만들고 태만하게 만들어버려요. Эти вещи делают нас неразумными и очень несерьезными. 그래서 저희들이 아이들을 키우면서 우리 아이들 낳아서 키우면서 이 교만한 마음이 얼마나 사람을 미련하게 만든지 모릅니다. Да, когда мы воспитываем своих детей, мы действительно можем увидеть, что гордость делает человека неразумным. 근데 신앙생활에 있어서 등을 가지고 있는데 기름을 가지지 않았다. Да, в духовном плане имели светильники, но не имели масла. 여러분 그 등은 어떤 뭐 전기로 되는 기름으로 불을 켜는 것이기 때문에 Эти светильники горели через масло. 그 등을 가지면 반드시 기름을 가지고 있어야 하는데 Поэтому, если у тебя есть такой светильник, у тебя должно быть обязательно масло. 등은 준비해야 돼 기름을 준비하지 않았다는 거죠. Но они приготовили светильник, но не приготовили масло. 여러분 이건 우리에게 아주 심중한 사실들을 가르쳐 주고 있습니다. На самом деле, это очень важная вещь, нас сейчас 여러분 учат. 오늘날 교회 다니는 많은 사람들이 미련한 다섯 처녀처럼 На сегодняшний день очень многие люди, которые ходят в церковь как неразумные девы, 나는 선을 잘해. я делаю много добра. 난 정말 기도를 하고 응답도 받았어. Да, я молился, Бог слышал мою молитву. 난 전도는 사람들이 변화를 입었어. Я передавал слово, и люди получали 그러니까 изменения. 사람들의 마음이 높아지면서 미련해진다는 것입니다. Таким образом, душа людей становится гордой, и они становятся 근데 예를 неразумными. 들어서 지혜로운 처녀들은 Но разумные, мудрые девы, 기름에 저 등이 있고 다음에 등에 불이 잘 켜지면 보고 그 다음에 기름 있는 충분히 보고 기름을 준비했습니다. смотрите, они посмотрели на светильник, посмотрели, что горит огонь, но также они приготовили еще масло 근데 дополнительное. 미련한 다 처녀들은 그걸 하지 않았다는 것입니다. Но значит, что неразумные, они не смотрели на светильник, что 그러니까 внутри. 점검해 보지도 안 하고 그렇게 했다는 것입니다. Они не проверили, просто поступили. 그럼 신앙생활은 그건 정말 중요한 것입니다. Но в духовной жизни это очень важно. 이 지구에 사는 사람이 누구든지를 불문하고 정말 악한 사람이라도 아름답고 선한 부분이 한 토막씩은 있습니다. Да, неважно, кто, каким бы он самым злым человеком ни был, если этот человек жил на земле, у него есть небольшое добро. 사람들이 정말 악만 행할 수가 없습니다. Человек не может совершать только зло. 악을 행하시기도 하지만은 선을 행할 때도 있는 겁니다. Он совершает зло, но также делает и доброе. 그러니까 악을 행하는 사람이 악도 행하고 선도 행할 때에 И когда человек, который делает зло, когда он делает и зло, и доброе, 자기 행한 선한 거 대단한 줄 압니다. они считают, что то добро, которое он сделал, это очень хорошее 그 добро. 미련한 사람 한쪽만 보니까 Поскольку неразумные люди смотрят только на одну 나는 сторону, 선을 행했어. поэтому они говорят, о, я сделал 선을 доброе, 행했어. я сделал 나 доброе, 착한 일을 많이 했어. я сделал очень много хороших 그런 дел. 마음에 젖어가지고 И такой душа, они наполняют 내가 себя. 악을 행해도 그 악이 다 가리워지기 때문에 선한 줄 알고 있다는 И 것이죠. поэтому, хотя они делают зло, но они закрыты, их глаза перед этим, поэтому они думают, что они делают только добро. 여러분 저는 제가 어릴 때부터 교회를 다녔습니다. Знаете, с детства я ходил в церковь.
근데 제가 제사함이나 거듭난 그런 걸 전혀 모르고 Но я совсем не знал, что такое прощение грехов и рождение 열심히 свыше. 율법을 지키고 선을 행하려 노력했었습니다. Я усердно старался исполнять заповеди и жить 그래서 усердной 내가 жизнью. 선을 행한 노력하며 점점 자라갔는데 Знаете, я старался делать добро и жил. 교회 잘하면 내가 점점 악을 행하게 되는 것입니다. Но со временем я больше и больше делал зла. 나는 하나님 앞에 참 감사한 것이 За что я перед Богом благодарен? 하나님께 내가 계속 선만 행하고 악을 행하지 않았다. 난 선한 줄 알았을 거예요. Да, если бы я делал только доброе, я думал, что я действительно добрый человек. 내가 어느 시점에는 내가 진짜 나쁘고 더러운 인간인 걸 알게 됐습니다. Но в какой-то момент я точно понял, что я очень грязный и скверный 그러니까 내 속에 человек. 악을 제보려고 악을 끊어보려 굉장히 발버둥 치고 몸부림을 쳤습니다. Я всячески пытался остановить то зло, которое исходит от меня. 근데 발버둥 치고 몸부림 쳐도 내 속에 선이 되지 않고 점점 악해졌습니다. Но как бы я ни старался, я не мог остановить свое зло, которое исходит от 그리고 어느 меня. 날 내가 내 자신을 발견했어요. И однажды, когда обнаружил себя, 내가 선한 줄 알았던 내가 진짜 잘못 판단했다는 걸 알았어요. я понял, что я, о котором думал, что я добр, это было неправильное решение. 나는 무슨 생각이냐면 О чем я подумал? 이런 생각을 하는 사람 누가 있을까? Да кто может об этом даже додуматься? 아무도 없어. Никто не 난 догадается. 똑똑하니까 이런 생각을 하는 Я 거야. умный, поэтому я так могу догадаться. 나 이제 잘할 수가 있어. Я думал, что я могу делать хорошо. 난 늘 그런 마음을 가지고 살았어. Всегда я жил с такой душой. 근데 실패를 했어. Но я потерпел крах. 또 실패를 했어. Снова потерпел 또 крах. 실패를 했어. Снова потерпел 또 крах. 실패를 했어. Снова потерял неудачу. 그때마다 난 시작할 때마다 난 참 똑똑해. 이런 생각 누가 하겠어? 난 정말 똑똑해. 이런 생각했어. Каждый раз, когда я что-то начинал, я думал, я такой умный, как кто может до такого додуматься? 난 괜찮은 사람, 난 잘할 수 있어. 그런 마음을 가지고 있었습니다. Я думал, что я неплохой человек, поэтому я смогу сделать все, что 근데 захочу. 정말 제가 놀라운 사실은 Но что удивительно, 내가 선한 게 하나도 없던 걸 알았어요. я понял, что во мне нет никакого добра. 내가 똑똑하다고 생각해 그 모든 게 다 실패하게 했습니다. Да то, что я думал, что я умный, все это принесло мне только провал. 이제 하나님은 나에게 뭘 가르치고 싶었냐면은 Чему Господь Бог хотел научить нас, меня? 네 속에 이런 생각, 사탄의 역사가 많으니까 Через твои мысли, которые у тебя возникают, сатана очень много действует. 내가 나를 믿지 말고 하나님만 믿도록 하게 했어요. Именно поэтому Бог сделал, чтобы я не верил в себя, верил только в Бога. 하나님 나를 그렇게 하시기 어떤 일을 하셨냐면 И для этого что Господь Бог сделал? 하나님만 믿어라, 네 생각 따르지 말라 그렇게 말씀하시지 않았습니다. Бог не сказал, следуй только за Богом, не слушай своих мыслей. 내가 잘났다고 생각, 똑똑하다고 생각, 내가 한 모든 것 실패인 걸 하나님이 정확하게 보여주셨어요. Бог точно просто показал, что те мысли, которые говорили, что я прав, они принесли всего 그러니까 лишь 이제 неудачу. 내가 나를 믿고 내가 잘났다고 생각하는 전부 실패라는 걸 알게 된 И 뒤에 когда я понял, что и то, что я думал, что я хорошо, что делаю правильно, но в конце концов потерпел 여러분, провал, 저는 나를 믿을 수 없게 돼버렸어요. я больше уже не мог верить в себя. 아, 내가 선하지도 않구나. Я совсем не добрый человек. 내가 성실하지도 않구나. Я совсем не трудолюбивый 내가 человек. 똑똑한 것도 아니구나. Я совсем не умный человек. 내가 잘난 것도 아니구나. Я совсем не хороший человек. 근데 나는 잘난 줄 알았어. Но я думал, что я особенный. 근데 나는 똑똑한 줄 알았어. Я думал, что я умный. 나는 괜찮은 줄 알았어. Я думал, что я неплохой 그 человек. 내가 나를 믿었던 게 얼마나 어리석었다는 사실을 발견하게 돼. Но я смог обнаружить, что то, что я верил в себя, это было настолько глупо. 그 뒤에도 내 속에 이런저런 생각이 С 떠오르지만 того момента, хотя появлялись разные мысли у меня, 확실한 사실 가운데 한 가지는 но одно из точных 내가 фактов, 이 생각을 따라가면 망할 수밖에 없다는 사실을 정확하게 알았어. да Бог точно показал, что если я буду следовать за этими мыслями, то я потерплю крах. 전에 내가 다른 사람에게 속은 적은 별로 없지만 나 자신에게 속은 적이 굉장히 많았는데 Да, раньше не было такого, чтобы люди меня обманывали, но я часто обманывался сам собой. 여러분 내가 나를 믿지 않으면서부터 Но после того, как я перестал верить в себя, 내가 믿을 대상이 없었습니다. уже не во что мне было верить. 그래서 주님을 믿으면서 И тогда я начал верить только в Господа. 주님께 참 내게 놀라운 일들을 행하셨습니다. И Господь удивительные вещи начал совершать в моей жизни. 자, 여러분 미련한 다섯처는 틀림없이 자기는 얼굴이 예뻤거나 Вот эти 5 неразумных дев, действительно, они были или красивое 머리가 лицо, 좋거나 или у них была очень хорошая голова. 똑똑하거나 Они были умными. 남보다 잘난 게 있었습니다. У них было то, что лучше, чем у других. 늘 남보다 잘났기는 모든 걸 소원해와 대충대충 대했습니다. Они были лучше других слуг, поэтому они поступали всегда как они хотели и 그 несерьезно 지혜로운 относились. 다섯 처녀들은 하나하나 점검해가 면밀하게 일들을 해나갔습니다. Но мудрые девы один за другим они проверяли и все хорошо готовили. 근데 여러분 미련한 다섯 처녀는 어떻게 했습니까? Но как поступили 5 그렇게 неразумных
неразумных. 않았습니다. Они не готовились так. 왜냐하면 난 뭐든 잘하니까 그 대충 대충 될 줄 알았습니다. Потому что я все равно все хорошо делал, тогда все равно приготовлю как 그러니까 이 попало. 사람들은 등을 가졌지만 기름을 가지 않았습니다. Поэтому хотя они имели светильник, но не имели 아무리 масла. 등이 좋아도 기름이면 불이 꺼지는 건데. Но если каким бы ни был хороший светильник, если не было масла, 아는 потухнет 대로 огонь. 기름은 하나님의 성령을 가리켜 말하는 것입니다. Да, масло символизирует Духа Божьего. 오늘날도 이 미련한 다처녀 이야기를 왜 예수님이 하셨냐면 Почему Иисус рассказал опять о неразумных девах? 미련한 다처녀 자기 의를 의존하는 사람이 너무 많은 거예요. Многие люди, как неразумные девы, твердят свою 나는 праведность. 선했어. Я сделал доброе, 난 얼굴이 у 예뻐. меня красивое 난 лицо, 지혜로워. я мудрая, 난 잘났어. я очень хорошо делаю. 자기 마음을 높였기 Из-за 때문에 того, что они подняли свою душу, 마음이 거만해집니다. их душа становится высокомерной. 그런 사람은 하나같이 성실하게 잘 살려고 하지 Такой человек да хочет честно жить, 은혜를 입으려고 하지 но 않는다는 он не 것입니다. старается получить милость. 그들은 정말 그 기름을 가지 않았어. Этот человек, они не приготовили масло. 이제 나는 내 의가 의롭고 거룩하게 해서 하나님의 기준에 도달한다면 다른 게 필요 없지만 Да, если я могу своей праведности достичь Господа Бога, тогда мне не нужна другая праведность. 내가 무슨 일하든지 내 의로 하나님의 기준에 도달하지 않는 사실을 알았습니다. Но я точно понял, что бы я ни делал, я не смогу достичь праведности Божией. 내 의로 하나님의 기준에 도달할 수 없다면 А если я не могу достичь праведности Божией, которую 내 Он 의를 전부 оценивает, 버려야만 했습니다. всю мою праведность мне надо выбросить. 근데 오늘 얼마나 많은 사람 미련한 다처녀처럼 Но на сегодняшний день так многие люди, как эти неразумные 자기의 девы, 선이나 자기 의를 가지고 신앙생활하면 своим добром, своей праведностью ведут духовную жизнь. 저는 참 많은 사람 자기는 선하기 때문에 율법을 지킬 수 있다는 사람을 많이 만나봤어요. Я встречал многих людей, которые говорили, что они добрые, поэтому могут исполнять все 죄 안 заповеди. 지으면 되지. Ладно, не будем грешить. 악을 행하지 않으면 되지. Мы не будем совершать зло. 성실하면 살면 되지. Мы будем честной жизнью жить. 자기를 믿기 때문에 Из-за того, что верят в себя. 정말 자기를 정확히 모르기 때문에 Но на самом деле они точно не знают себя. 예수님이 필요치 않았습니다. Именно поэтому они не нуждались в 성령이 Иисусе. 필요치 않았습니다. Они не нуждались в Духе 그럼 Божьем. 내가 나를 믿는 상태 무슨 성령이나 예수님이 필요하겠습니까? Если я нахожусь в таком состоянии, который верю в себя, зачем мне Иисус и 내가 Дух 하면 Святой? 되는데. Я могу сам сделать. 미련한 단서는 그런 삶을 살았다. Именно неразумные девы именно так поступили. 그 내가 지금은 잘못 좀 더 성실하게 하면 돼. Да, буду еще более честнее работать. 내가 좀 더 충성스럽게 일하면 돼. Я буду более верным. 내가 좀 더 진실하게 일하면 돼. Я буду более справедливее, честнее 그런 жить. 생각 속에 속아 사는 사람들이 정말 너무너무 많습니다. Многие люди такими мыслями обманываются и живут в них. 내가 한 번은 어느 나라에 갔는데 Однажды я посетил одну страну, 그 나라에 아주 유명한 기독교 지도자급 사람이 있었습니다. и в этой стране я встретил человека, который был религиозным руководителем той страны почти. 이제 그분은 12년 동안 예수 믿는 것 때문에 감옥에 있다 나왔습니다. Он 12 лет был в тюрьме из-за того, что верил в Иисуса. 내가 그분하고 이야기를 했습니다. Я с ним беседовал. 이야기하다 이제 나중에 거듭났느냐고 물었습니다. Пока мы разговаривали, я спросил, вы родились свыше? 거듭났다고 말했습니다. Он сказал, да, я родился свыше. 어떻게 말가 났습니까? Я спросил, а как вы родились свыше? 당신 나 모릅니까? Он спросил, вы разве меня не 내가 знаете? 12년 동안 감옥에 있었습니다. Я 12 лет сидел в тюрьме. 내가 그랬습니다. 12년 동안 감옥에 있는 거 거듭나는 건 상관이 없다 그랬습니다. Я сказал, знаете, нет никакой отношения с том, что вы сидите в тюрьме и родиться 그럼 내가 свыше. 천국을 못 간다는 이야기입니까? Вы хотите сказать, что я не смогу попасть в 내가 рай? 12년 동안 감옥살이 했는데 천국에 못 간다는 거야. 예수님의 이름으로 감옥살이 했는데 Я во имя Иисуса сидел 12 лет в тюрьме. Неужели из-за этого не попаду в рай? 제가 이야기를 했습니다. Я сказал ему, 12년 아니라 100년 감옥에 사는데 감옥 산다고 천국 가는 건 아니라고. даже если вы 100 лет, не 12 лет, 100 лет будете сидеть в тюрьме, это не значит, что вы попадете в рай. 나한테 막 소리 지르었어요. Тогда он начал кричать на меня. 목사님 감옥에 가봤습니까? Пастор, вы когда-нибудь были в тюрьме? 내가 감옥 갈 때 나만 감옥 간 줄 아십니까? Вы думаете, когда я был в тюрьме, только я был в 내 тюрьме? 아내는 거지와 같이 살았고 Моя жена жила как самая низшая 우리 женщина, 아이들은 길거리 과일 껍질 주워 먹고 살았습니다. а мои дети ели шкарлупу от 그 나만 фруктов. 고통이 당하고 우리 온 가족이 고통 당하는데 Не только я страдал, вся моя семья страдала из-за 내가 этого. 한나라 갈 수 없던 내가 뭐 때문에 이런 어려움을 겪겠습니까? Если таким образом я не смог попасть в рай, тогда зачем мне нужно было все это пережить? 그분 나한테 그렇게 얘기를 했어요. Он мне так сказал. 내가 이야기를 했습니다. Тогда я ему ответил. 절대로 어느 누구든지 간에 자기의 행위나 노력으로 천국할 수 있는 한 사람도 없습니다. Нет ни одного человека, который своими делами может попасть в Царство Небесное. 그건 막 화를 냈어요. Тогда начал очень сильно злиться. 그러면 내가 지금까지 이런 일을 했는데 천국 못 간단 말입니까? Тогда получается, что я до сих пор вот это сделал, и я все равно не попаду в рай. 여러분 정확하게 알 것은 То, что мы точно должны знать.
우리 가운데서 왜 하나님이 예수님을 보내셨냐면 Почему Бог послал Иисуса к нам? 우리 스스로 어느 누구도 죄를 해결하거나 죄를 처리할 수 있는 사람이 없기 때문입니다. Потому что среди нас нет ни одного, который сам может решить вопрос греха. 우리가 죄를 해결하거나 죄를 처리할 수 있다면 Если мы сами можем как-то решить вопрос греха, 하나님은 절대로 예수님을 보내지 않았을 겁니다. то Господь Бог ни в коем случае не послал бы Иисуса к нам. 근데 우리로 스스로 우리는 죄를 해결할 수 없고 일할 수 없기 때문에 하나님은 예수님을 보낸 겁니다. Но поскольку мы сами не можем решить вопрос греха, Бог послал к нам Иисуса. 그렇기 때문에 우리는 정말 아무리 써도 우리의 행위나 노력으로 할 나라 가지를 못합니다. Поэтому, какими мы не были бы добрыми, мы не сможем своими делами попасть в Царство 근데 Небесное. 오늘 얼마나 많은 자기 행위나 노력에 얽매여 있는 거죠. Но многие люди зависят от своих дел. 바로 미련한 다섯 처녀가 이런 것을 가리켜 말합니다. Именно эти вещи символизируют эти 5 неразумных девиц. 왜 미련한 다섯 처녀는 등을 가지고 기름을 가지 않았습니까? Почему эти девицы приготовили светильник, но не приготовили масло? 나는 그래도 우리 열 처녀가 가장 아름다워. О, я самая прекрасная дева из 10. 난 정말 가장 지혜로워. Или я самая мудрая. 난 똑똑해. Или я умная. 난 뭐 잘했어. Или я что-то сделала хорошо. 그런 마음들이 우리 속에 있어서 Такая душа есть внутри нас. 그냥 내가 잘하고 일을 하면 내가 하나님 앞에 갈 수 있다고 생각을 해요. Поэтому мы думаем, что если я буду хорошо делать, тогда мы сможем попасть в Царство 여러분 Небесное. 중요한 것은 우리 인간 어느 누구도 자기 선으로 자기의 행위로 할 나라 갈 수 없는 한 사람도 없습니다. Но очень важно, что ни один из нас не может попасть своими делами в Царство 그 Небесное. 등도 가져야지만 기름도 있어야 한다는 것이죠. Надо приготовить светильник, но также должен быть и масло. 기름은 뭡니까? Что значит масло? 성령을 가리켜 Масло 말합니다. символизирует Духа 하나님의 Святого. 성령이 내 마음에 오셔서 Дух Божий должен быть у меня. 내가 지금까지 내 육신의 욕망이나 정욕을 따라 살던 나 말고 다른 나로 만드는 겁니다. И не я, который раньше жил за своими желаниями, а Дух Святой делает меня совсем другим. 지금까지 나를 움직이는 삶은 뭐가 내 육신의 욕망이나 쾌락 이런 것들이 나를 지배했는데 Да, в старом мне действовали мои желания, плотские наслаждения. 근데 육신의 욕망이나 쾌락 이게 아니고 Но не эти плотские желания или наслаждения, 하나님으로 말미암아 но через Господа, 성령으로 말미암아 через Духа Божьего. 그렇게 이어지는 것입니다. Это должно продолжиться. 그렇기 때문에 내가 어떤 선을 해가 내가 의를 하려고 할 수 있는 한 사람도 없습니다. Именно поэтому нет ни одного человека, который своими делами может попасть в Царство Небесное. 그렇기 때문에 우리가 하려고 할 수 오직 예수 그리스도로 말미암아 가는 거죠. И поэтому только через Иисуса Христа мы идем в Царство 근데 Небесное. 이제 미련한 다섯 처녀는 자기가 선하니까 자기 기름을 안 가져도 그냥 뭐 덤불 켜 나가면 신랑이 내가 예쁜 나를 제일 먼저 맞아줄 거야. Но 5 этих неразумных дев думали, вот все равно не возьмем масло, но главное увидит жених меня и выберет меня в первую 그러니까 очередь. 이제 그는 자기를 믿었던 거죠. Поэтому они верили в себя. 근데 신랑이 오셨을 때 Но когда пришел жених, 어떤 일이 났습니까? что произошло? 등불에 기름이 없으면 등이 꺼져가는 거죠. Поскольку не было масла, светильники начали потухать. 그 꺼져가는데 그거 들고 나갈 수 신랑을 맞을 수가 없죠. Да, огонь потухает, поэтому они не могли встретиться с этим 그 жениха. 미련한 다섯 처녀는 이제 막 난리가 났습니다. Поэтому 5 неразумных девиц, они пришли в хаос. 그래서 설기는 다섯 처녀께 얘기합니다. И сказали разумным девам, 기름 좀 나눠줘. пожалуйста, поделитесь с 우리 нами 기름이 маслом. 다 떨어졌어. У нас масло 이제 불이 закончилось. 꺼져가. У нас 좀 도와줘. потухает. Пожалуйста, помогите нам. 근데 설기는 다섯 처녀 그냥 그래 나눠줄게 하지 않았어. Но мудрые девы, они сказали, ладно, хорошо, помогу вам. 내가 너 나눠주고 싶지만 Я хочу вам помочь. 오늘 제 우리가 파티를 해야 하는데 Но сегодня у нас будет пир. 내가 너 기름을 나눠주면 Но если я тебе дам масло, 내 남은 기름 우리 밤새도록 우리가 오늘 저 파티에 참석할 수 없고 꺼지고 마라. тогда всю ночь мы не сможем хранить этот светильник, он потухнет. 그 내가 너 빌려줬다가 기름이 모자면 안 되기 때문에 너 차라리 빨리 가 사와. Да, если я вам сейчас дам масло, и если мой потухнет, тогда будет проблема, поэтому 그 лучше идите 미련 다섯 купите. 그때 이제 막 기름을 사러 막 И 뛰어갔습니다. тогда неразумные девы только тогда побежали покупать 밤중 масло. 중간에 기름집이 다 문을 닫았습니다. Это было ночью, поэтому все магазины были 아 закрыты. 기름 좀 파세요. Пожалуйста, продайте нам 우리 масло. 막 결혼식인데 급해요. У нас скоро пир, поэтому, Кирилл, пожалуйста, нам нужно 파세요. масло. Пожалуйста, продайте нам 제발 масло. 기름 좀 팔아주세요. Прошу вас, пожалуйста, продайте нам 아 масло. 우리 지금 자고 있는데 안 됩니다. Ой, нет, я сейчас сплю, я не могу 내일 вам помочь. 아침에 오세요. 내일 Завтра 아침에. утром приходите. 아 내일 아침은 지금 결혼식 끝나요. Завтра уже закончится наш пир. 다른 막 기름집에 갔습니다. Они пошли в другой магазин. 그 겨우 기름을 구해가지고 왔을 때는 И когда еле-еле они приобрели и пришли домой, 이미 문이 닫혀서 들어갈 수가 없어요. ворота были закрыты, и поэтому они не могли войти 그 уже. 미련한 다 처녀는 버림을 받을 수밖에 없었어요. И эти 5 неразумных дев были 반대로 оставлены. 성의로운 지혜로운 다 처녀는 이제 신랑과 함께 즐거운 이제 새 삶이 시작되는 거죠. А у мудрых дев начинается новая жизнь с женихом.
여러분 생각해 보면 정말 그렇습니다. Знаете, когда мы думаем об этом, действительно 여러분 так. 지혜로운 사람은 공부 잘한다고 지혜로운 게 아니고 사업 잘한다고 지혜로운 것이 아니라 죄를 삼아 거듭나서 예수 그리스도를 만나 영원한 한나라 가는 게 지혜로운 것입니다. Смотрите, мудрыми становятся не потому, что много учился или хорошо ведешь бизнес, а потому что ты можешь попасть в Царство Небесное. 여러분 공부 잘 돈을 잘 벌어 훌륭한 직장으로 돈을 많이 벌고 좋게 생활하다가 만 죽어도 지옥 가면 그거 뭐가 지혜로운 겁니까? Смотрите, если человек хорошо учился, нашел хорошую работу, много зарабатывал, но попал в ад, тогда какой смысл? 그래 Где 여러분 내가 мудрость? 이 세상에선 가난하고 Но 연약하지만 даже если в этом мире мы бедные и слабые, 하나님 우리를 도와주셔서 그 영원한 날은 영원히 주와 함께 그게 얼마나 지혜롭고 복된 겁니까? но если Господь спасет нас, и если мы будем с Ним в вечном мире, тогда как будет это хорошо и мудро? 그래서 미련한 다처녀와 지혜로운 다처녀의 차이가 그것입니다. Именно в этом есть различие между неразумными и мудрыми девами. 미련한 다처녀는 정말 자기 나름대로 똑똑하고 잘난 여자였습니다. Да, не мудрые, неразумные, они по-своему были какими-то умными, 뭐든 잘하는 особенными. 것이기 때문에 Что-то они могли делать 그런 хорошо, 성실하게 일을 하지 않아서 поэтому они не всей душой готовились. 반드시 그 등을 가지고 있다면 기름도 같이 가지고 있어야 하는데 На самом деле, если у тебя есть светильник, нужно и масло иметь. 그냥 옆에 슬기로운 처녀만 봐도 Им надо было просто посмотреть на мудрых дев. 저 처녀들은요 진짜 똑똑하네. О, эти девы такие мудрые. 기름은 또 따로 가져가네. Они отдельно в сосуде несут масло. 아유 나도 기름 좀 따로 사러 가야겠다. Значит, и мне тоже надо взять масло с собой. 만약 신랑이 와서 우리 파티에 길어졌는데 기름이 모자라면 안 되잖아. Если нас перед продолжится допоздна, если не хватит масла, это плохо. 그래서 그 닮아 미래 설기는 다처를 닮아서 이제 정말 기름을 준비했다 얼마나 좋았겠습니까? И поэтому, если бы они приготовили, как мудрые девы, масло еще, было бы так хорошо. 지혜로운 다처를 기름을 준비하는 거 보고도 아이고 저것들은 뭐 준비하라 그러지 난 자신 있어. Но видя, что даже мудрые девы готовят масло, они подумали, да ладно, пускай готовят, я все равно уверен 자기를 в себе. 믿는 마음이 저 미련한 다처에 꽉 찼습니다. Именно вера в себя наполнила их душу, душу неразумных. 그래서 이제 그들은 정말 좋은 기름을 준비할 기회를 잃어버린 것입니다. И поэтому они отпустили такую возможность, когда можно было приготовить масло. 그 기름이 떨어지고 이제 다 말라가니까 И когда масло закончилось, и когда огонь начал потухать, 그들은 어떻게 했습니까? как они поступили? 이제 기름을 사러 갔다가 Они побежали купить масло, 문은 잠기고 ворота закрылись, 결혼식에 참석하지 못한 것입니다. и они не смогли участвовать на брачном пире. 너무 돈이 많이 들어 화장을 멋있게 했고 Они очень сделали красивый макияж себе, 드레스 막 가장 비싼 거 샀고 купили самое дорогое платье. 얼굴도 너무너무 예쁘고 У них лица были очень красивыми. 저처럼 키도 안 작고 키도 크고 Они не были такими низкими ростом, как я, они были 모든 걸 высокими. 다 У 갖추었습니다. них было все, 근데 기름이 없습니다. но не было масла. 그들은 설피울며 이를 갈 수밖에 없습니다. Они горько плакали и скрежетали 여러분 зубами. 선을 행하고 율법을 지키고 남을 돕고 그런 기도를 많이 하고 그런 많은 일을 했습니다. Смотрите, вы служили, много молились, исполняли заповеди, очень много добра сделали. 그렇지만 죄 사함을 받고 하나님의 성령을 모셔드리지 Но 못하면 если вы не получите прощения грехов и не примете Духа Святого в вашу душу, 결국 여러분 기름 없는 다섯 처녀처럼 버림을 입을 수밖에 없습니다. то в результате, как эти неразумные девы, вы будете оставлены. 감사합니다. Спасибо за внимание. 다음 시간에 뵙겠습니다. До новых встреч. 안녕히 계십시오. До свидания.